В конце 2017 года в Москве состоялись Дни Якутии, которые уже стали традиционным событием и проводятся в российской столице в 6-й раз, начиная с 1957 года. На этот раз они были посвящены знаковой дате – 385-летию вхождения Якутии в российское государство. В экспоцентре открылась универсальная выставка-ярмарка «Тепло вечной мерзлоты», на которой были представлены история, культура и традиции народов Якутии, инновационные проекты, а также якутские деликатесы и ювелирные изделия. За подписанными соглашениями, встречами и презентациями перспективных проектов, за всем этим доверие. А культура, искусство Якутии, покорившие искушенную столичную публику мастерством и искренностью, это та область, за которыми могут последовать и инвестиции, и желание возобновлять финансовые, деловые и долгосрочные отношения. Очень хорошая масштабная выставка, которая позволяет за короткое время ознакомиться с уникальными особенностями Якутии, якутского народа, узнать культуру и познакомиться с новыми технологическими достижениями, вот как где мы сейчас находимся, на территории технопарка фактически. И выставка эта свидетельствует о том, что в Якутии бережно хранятся традиции, которые сложились веками, но в то же время Якутия идет в ногу со временем, а может быть и опережая, потому что здесь есть уникальные разработки, которые в ближайшее время принесут славу Якутии, может быть, даже больше, чем алмазы. Потому что самое ценное в Якутии – это, конечно, люди и то, что они делают. Гидропонное выращивание я прекрасно знаю. Просто мы сам по себе климат и режим как? Да, он полностью автоматизирован. Вода, температура. Да. Вот здесь подается питание ложится. Петрушка, листья салата. Нет, какие культуры? Салат, Петрушка, зелень. Да, зелень, вся зелень. Клубнику можно выращивать. И что? Это что-то, скажем так, это вот они, вот он. Разработка, Да, это заказ, что? Это изобретение. Наши главные гости, герои сказочные. Один из объектов этой выставки стал вот этот объект, который вы сейчас за мной видите. Здесь много фотографируется, здесь много спрашивают, что это такое, что означает. Я хотел объяснить саму инсталляцию, этот образ. Как видите, это с одной стороны внутри этого Аулук-Мас, мирового древа, сделан чорон из светодиодных лент, сделан чорон, солома висит. Но если вы заметили, что сверху падает деревянные настоящие такие артефакты, такие настоящие чороны, падает такой луч света. Это в философии, мифологии народа Саха есть такое понятие, как Аулук-Мас убирает из земли соки земли, потом этот сок земли выталкивает через свой ствол, через корни и через листья на небо, а с неба падает, так называется, Үрүң-Илге, белое изобилие. И оно во время сеха, во время больших праздников якуты знали это место, где падает Үрүң-Илге, небесное изобилие, ставили туда чороны, а потом выпивали этот чорон, кумыс из этого чорона, и в результате обретали силу. Как ни странно, это научно доказано. Дело в том, что в Хангаласском улусе есть такое место, которое называется Якутская комплексная установка широкоатмосферных ливней, где ученые уже больше полвека исследуют энергию неба, космоса. Из космоса в атмосферу падают частицы, которые расщепляются, потом окропляют нашу Землю. Вот откуда все растет, все становится живым, получает энергию. И удивительно, да?
Значит, еще не зная этой науки, значит, якутские значит, провидцы, шаманы и алгасчиты знали эти места и ставили туда чароны, и оттуда, выпив кумыс, человек становился сильным. А такая установка якутская, как якутская комплексная установка широкоатмосферных ливней, находится в Индии, в Китае, в Америке и еще в 2-3 странах. Больше нигде в мире нет. Поэтому, естественно, вот этот объект нашей выставки всех очень заинтересовал. И исполнил это художник Михаил Егоров. Самые яркие и положительные впечатления от спектакля. Жизнь святителя Иннокентия столь ярко описана до мельчайших подробностей. Очень сильно касается души и чувств людей. Тем более наши дети там на сцене. Мы очень рады за них. К слову сказать, в современном мире можно произвести отличную продукцию, про которых в мире никто не знает. Чтобы продвигать ее на большой мир, при помощи рекламы нужны баснословные средства. В рамках дней достоинство якутской продукции и инноваций приобрело множество поклонников. Республика очень выгодная и за совершенно мизерные средства смогла извлечь огромную выгоду. Это радиоуправляемый спасательный снаряд, предназначен для оказания помощи на акваториях для утопающих. То есть это аналог спасательного круга, только снабжен электродвигателем и дистанционным управлением. Его сделали мы с Институтом физико-технических проблем в 2010 году. Вот с тех пор, значит, пытаемся этот продукт наш продвинуть в широкие массы. Уважаемый Егор Афанасьевич, уважаемые коллеги, разрешите от имени Валентины Ивановны Матвиенко, от имени членов Комитета по федеративному устройству региональной политики местного самоуправления и делам Севера поздравить с открытием Дней Якутии в городе Москве. Соответственно, сегодня у нас прошел целый пласт интереснейших мероприятий в Совете Федерации. Присутствовал Егор Афанасьевич, он сегодня выступал на пленарном заседании. Этому предшествовало несколько дней достаточно плодотворной работы делегации Республики Саха-Якутия в комитетах Федерального собрания. 6 комитетов Федерального собрания рассмотрело проблематику республики. Проведен очень содержательный круглый стол. И сегодня, в общем-то, принято постановление о поддержки социально-экономического развития Республики Саха-Якутия. В этом постановлении отражены основные проблемы республики, над которыми мы будем совместно с органами исполнительной власти Российской Федерации, совместно
с органами власти Республики Саха-Якутия работать. Сегодня мы вместе, все дальневосточники, переживаем, мне кажется, самые важные годы в развитии Дальнего Востока, наших дальневосточных территорий. И нынешние дни Дальнего Востока здесь, в Москве, очередное этому событие. Наш президент уделяет особое внимание дальневосточным регионам. Хочу всех вас, дорогие друзья, прежде всего, конечно же, руководство Республики Саха-Якутия поздравить с этими юбилеями, вместе порадоваться успехам наших соседей и пожелать новых достижений, процветания Республики Саха-Якутия. Евгений Алексеевич Чекин, председатель оргкомитета наших дней, вручает якутский наш орден памятный. Его имя 385 лет. Давайте аплодируем, Владимир Петрович. Спасибо большое за доброе соседство, за все, что Магадан, Якутия вместе делаем ради жизни людей на Крайнем Севере. Степи и моря, горы и пустыни, тундра и тайга, знойные равнины, вечные снега, регионы разные, разные края, Родина одна, единая страна, единая история, под небом единым, единое солнце, единственной России. От имени всего добросердечного, многонационального народа Якутии мы рады вас приветствовать в столице Российской Федерации, в городе Москве. Якутия – это край несметных богатств, первозданной дикой природы, самобытных традиций. Неисчерпаемой человеческой доброты. Начиная перед вами презентационно-концертную программу «Сокровища земли Аланхо». День единства россиян. В Кремле, в Успенском соборе, святейший патриарх Кирилл организовал литургию во славу нашей Якутии и дал высокую оценку о роли Якутии в развитии российского государства. И мероприятия, которые прошли в Санкт-Петербурге, подтвердили, насколько сильны наши связи горизонтальные между субъектами Российской Федерации, которые являются основой укрепления государственности в целом. И сегодня, когда мы представляем здесь нашу Якутию, мы говорим о наших достижениях в социально-экономическом развитии. Субъект, который достигает в сложнейших условиях свои результаты труда, именно успешные. И мы сегодня подтверждаем статус развивающегося субъекта Российской Федерации. Мы сегодня на этой частице нашего крупного объекта экспоцентра показываем нашу культуру. Якутия не только сегодняшним живет, но она уверенно смотрит и будущее. Мы сегодня в рамках той политики, которая ведется президентом страны, о том, что 21 век Россия будет развиваться с учетом приоритетов развития Дальнего Востока. И Якутия сегодня стала базовым регионом в Дальнем Востоке. И это мы оправдываем и будем это дальше развивать. Культурная программа выражает истинную суть, которую невозможно передать никакими иными средствами. Одна песня, один спектакль могут потрясти зрителя и вообще преобразить мир. Вот что значит сила искусства, сила культуры.
которые в Якутии живут, и те, которые живут за пределами сейчас Якутии, я серьезно вам говорю, до слез приятно, хороших слез, что такие события в нашей жизни есть. Вы любезно делали наш национальный праздник Исых, организовали в Сербии. Именно с этого момента, то есть с момента организации праздника национального, началась дружба между народами Республики Якутия, Саха и Сербии, и она с огромным удовольствием приняла участие в этом всем, и теперь находится здесь тоже с огромным удовольствием в честь такой знаменательной даты объединения Якутии и России. Какие впечатления от Исыха и от этой выставки? Впечатление от всего то, что в Якутии, конечно, очень холодно, но тем не менее сердца людей очень теплые, и это нас объединяет. У нас тоже так же. И, конечно, температура не такая низкая, но тем не менее сердца у нас тоже горячие. Этого Исыха у вас была презентация книги нашего народного писателя Николая Лугинова. Его перевели по своей воле на сербский язык по велению Чингисхана, по-моему. Может, она знает об этом? Да, она знакома с данной манифестацией, то есть с мероприятием презентации книги. Также она здесь имела возможность встретиться с министром туризма. Она благодарит вас за это теплое отношение, за прекрасную атмосферу и приглашает всех вас к нам в Сербию, в Белград.
поклон молодежи, низкий поклон всем ученым, всему народу, красивым, стройным, умным. Я очень благодарна, то, что вы меня отделили энергией, которой уже не хватает в связи с возрастом. И я написала стихи и о любви, и о героях войны. Люди племени Аи солнечными поводьями за спиной, священные коновизи в серке установили, зелеными ветками чечир место очистили, обширный тюгюльге украсили, из молока молодых кобылиц белый пенный кумыс приготовили, нарядные узорные чаши чороны во множество расставили. Светлый праздник солнце устроили с добрыми намерениями, с чистыми помыслами, светлым божествам Аи поклоняемся. Милость людям, обитателям серединного мира. Соревнования по масс-рестлингу привлекли к себе обширный интерес и среди участников, и среди болельщиков. Было множество гостей, как говорится ныне, из дальнего зарубежья. Так, за сравнительно короткое время этот вид спорта сумел привлечь к себе большое количество горячих поклонников во всем мире. На самом деле, это совершенно новый вид спорта, который только выходит на мировую арену. Этому красивому якутскому виду спорта знатоки пророчат большие перспективы в скором будущем. Литовская республика, Новая Зеландия, Исламская республика Пакистан, Islamic Republic of Pakistan, Республика Польша, Republic of Poland, Словацкая республика, Slovak Republic, Соединенные Штаты Америки, United States of America,
Республика Таджикистан. Republic of Tajikistan, Республика Узбекистан. Republic of Uzbekistan, Украина. Ukraine, Восточная Республика Уругвай. Oriental Republic of Uruguay, Финляндская Республика. Republic of Finland, Российская Федерация. Russian Federation. Готовятся Татьяна Григорь, Кантова Сая Барет. Итак, финальный поединок. Ирина Заславская, Украина на красной стороне помоста ведет. Оживились болельщики. И ей противостоит на синей стороне помоста Саина Филатова, Россия. Со счетом 2-0 победу одержала Ирина Заславская, Украина. And the winner is Irina Zaslavskaya, Ukraine. Смена судейской бригады. Россия. And the winner is Dmitry Popov. 1-0 вперед. Со счетом 2-0 победу одержал Мартин Шлице, Соединенные Штаты Америки. And the winner is Martin Slitze. Это мой вид спорта, мое, как говорится, кредо. А что нужно для этого вида спорта? Сила, может быть, спина, ну Да, спортсмен должен обладать всеми изящными такими качествами, как ловкость, выносливость, сила, естественно, сила рук. Прежде всего, конечно, голова должна на первом месте быть, потому что во время поединка надо думать, что ты делаешь на помосте. Вот. Так как конкуренция у нас уже ужесточается, она становится сильнее, но тем неприятнее это выступать в соревнованиях. Соревнования больше набирают оборотов, как бы, больше приобретают знаковую статусность. Вот. И очень хорошо, что соревнования по масс-рестлингу как бы распространились на весь мир. Вот. Создано уже более 44 международных федераций в мире. Вот. Я думаю, что это знаковый путь к Олимпу. Будет олимпийским видом? Думаю, что да. Думаю, да.
удивительный праздник. Удивительность заключается в том, что по содержанию очень глубокое, по размаху очень широкое. И самое главное, санкт-петербуржцы и москвичи во всех мероприятиях приняли активное участие. Все залы были переполнены. Я горжусь своей республикой. Дай Бог долгие-долгие годы жителям нашей республики. Сакральность смыслов, отражающих особое мифоэпическое восприятие мира Саха, выразили в себе изделия из золота и серебра. Издревле в Якутии человек, владеющий мастерством обработки металла, был наделен особым почетом и обладал магической силой, а украшения, изготовленные им, являлись предметами особой защиты, служили оберегами. В символике женских украшений в сочетании с костюмом было закодировано благополучие супружеской жизни, выражена космографическая структура Вселенной, отражающая мифологическое воззрение якутов о строении мира и миропорядка. Ювелирное искусство Якутии сегодня – это дать традициям прошлого в сочетании с высоким качеством и изысканным современным дизайном. Богатство декоративных элементов и разнообразие форм воплощения составляют основу своеобразного художественного языка современных изделий из серебра и золота. Каждая деталь изделия, который живет в поверьях и обычаях,
легендах и преданиях, в разных измерениях эпического пространства Оломхо. А сами украшения – это настоящие произведения искусства, рожденные богатой фантазией талантливых художников. Ювелирные изделия якутских мастеров позволяют ощутить магию подлинной красоты, сотворенной руками человека. Я Чосхан, хранитель холода, из далекого Мекона, полюса холода, приветствую вас! Новым годом, новым счастьем, с праздником, дорогие друзья! Каждый год 1 декабря в Якутске мы с вами встречаемся на фестивале «Зима начинается с Якутии» для того, чтобы зажечь первую новогоднюю елку и передать эстафету холода. Ну а Дедушка Мороз с Великого Устюга, перенимая эстафету холода с самой далекой, самой холодной точки Земли, передает ее во все уголки нашей великой России. Ведь зима начинается с Якутии. Якутия – край суровый. И именно в Якутии место есть одно. Аймикон называется. Вот там-то и самая низкая температура зарегистрирована, где живет человек. Сам бывал там не раз. И скажу вам, отважные люди там живут. И именно эти люди являются хранителем холода. Счастье придет и нам повезет.
Саха-Якутии в Москве, посвященные вхождению Якутии в состав России, это не очередное юбилейное мероприятие. Это знаковое, особенно сегодня очень нужное, такое, знаете, духовное мероприятие, потому что сегодня для самой России как никогда необходимо почувствовать свое державное состояние, почувствовать единение народов, почувствовать свое древнее духовное состояние. А Якутия, Саха-Якутия, это как раз сегодня олицетворяет мощь России, соединяя европейскую цивилизацию, арктическую цивилизацию. Вот что такое Саха-Якутия. Ведь сегодня многие воспринимают, что да, это богатая на полезные ископаемые республика, так она есть, алмазы, но Якутия, она в себе таит огромную духовную энергетическую силу. И эти дни это показали. Особенно спектакль «Путь Иннокентия», поставленные это выдающимся режиссером Андреем Савичем Борисовым. И действительно, ведь Россия, она сегодня, мы же чувствуем, она сильна своим евразийским началом, о чем говорили великие философы, а сегодня Саха-Якутия именно это демонстрирует. Потому что будущее за нами, будущее за евразийством. Финальный этап Дней Якутии был представлен спектаклем Андрея Борисова «Путь святителя». То ли в наше сложное время, в которое оказалась Россия, настолько была востребована тема спектакля, но публика восприняла ее с глубоким восхищением и восторгом, без всякой предвзятости, по-человечески сопереживая духовным героям былой империи, которые своим жертвенным служением поднимали российское могущество на Дальнем Востоке, а затем и в Русской Америке. Печальная и грустная, трагическая история взлета и падения, освоения новых земель, которые требовали неимоверных сверхусилий.